Установка, монтаж окон в частном доме своими руками. На каком этапе строительства устанавливать окна? Деревянные окна необходимо устанавливать после выполнения внутри дома всех мокрых отделочных работ, штукатурки и стяжки полов. Дом перед установкой деревянных окон должен хотя бы немного просохнуть, иначе высокая влажность воздуха в помещении до 96% вызывает набухание древесины. Конденсация влаги на стеклах еще больше увлажняет деревянные детали окон. В результате происходит деформация и расклеивание деталей, повреждается лакокрасочное покрытие деревянных профилей окна. Отделка стен гипсокартоном вместо штукатурки значительно сокращает выделение влаги в воздух помещения. Деревянные окна можно устанавливать уже после устройства стяжек, до отделки стен гипсокартоном. Пластиковые окна из ПВХ не боятся влаги, их можно устанавливать до начала отделочных работ в доме. Если стены отделывают сухой штукатуркой гипсокартоном, то окна в любом случае обязательно устанавливают до начала отделочных работ. Гипсокартон может повреждаться атмосферной влагой, попавшей в дом через незаполненные оконные проемы. Если отделку помещений выполняют зимой, часто работы по возведению стен и крыши частного дома заканчиваются осенью. Внутреннюю отделку дома хозяева решают делать зимой. В этом случае вставляют пластиковые окна и запускают в доме отопление. Отделку стен зимой лучше выполнять с применением гипсокартона. Облицовка гипсокартоном не сильно увеличивает влажность в помещениях и позволяет быстро выполнить следующие этапы отделки. В случае монтажа деревянных окон отделочные работы зимой обязательно выполняются с применением сухой штукатурки. Для быстрого снижения влажности в доме с установленными окнами рекомендуется увеличить интенсивность естественной вентиляции, установив в вент-каналах электрические вентиляторы, а окна держать приоткрытыми. Температура в помещении во время проведения отделочных работ, а также пока штукатурка и стяжка не просохли, необходимо постоянно поддерживать выше плюс 5 градусов Цельсия. Количество строительной влаги в доме можно еще более уменьшить, если при устройстве полов во всех или части помещений вместо монолитной бетонной стяжки использовать сухую сборную стяжку. Если отделку дома делают летом. Если отделочные работы в доме начинаются весной, то пластиковые окна лучше установить до начала работ. После монтажа окон сначала штукатурят откосы и углы оконных проемов, затем выравнивают штукатуркой стены. В случае применения деревянных окон, их монтаж необходимо выполнить после окончания всех мокрых отделочных работ. На время проведения отделочных работ для исключения сквозняков в доме оконные проемы закрывают пленкой. Сначала штукатурят стены, не трогая оконные откосы. Лучше выждать некоторое время, чтобы дать возможность дому просохнуть от строительной влаги. Затем монтируют деревянные окна. После установки деревянных окон придется еще раз приглашать отделочников для штукатурки оконных откосов или облицовки их листовым материалом, например, гипсокартоном. Когда отделывать фасад? На однослойные стены без утепления можно наносить фасадную штукатурку, как до монтажа окон, так и после, но лучше отделывать фасад уже после установки окон. В этом случае будут правильно выполнены уплотнения стыка окна и стены, сразу сделаны оконные откосы и установлены наружные подоконные сливы. Если отделывать фасад до установки окон, то потом придется вновь возвращаться к штукатурке откосов. Нанесенная позже штукатурка будет отличаться от ранее выполненной, что будет заметно. Для двухслойных стен монтаж утеплителя и отделку фасада выполняют после установки окон. При отделке фасада штукатуркой по утеплителю плиты утеплителя должны на 2-3 см накладываться на оконную коробку. Плиты утеплителя кладут без стыков в углах оконных проемов. Для этого плиту утеплителя обрезают, придавая ей Г-образную форму, и устанавливают вырезом вокруг угла окна. На время отделки штукатурки фасад окна рекомендуется закрыть полиэтиленовой пленкой, закрепив ее клейкой лентой. Защищать оконный профиль обычной малярной лентой не рекомендуется.
могут остаться следы после снятия ленты. Защитную пленку на раме снаружи окна удаляют немедленно после монтажа, иначе под воздействием солнца пленка приклеится так, что ее невозможно будет снять. Защитная пленка на раме внутри помещения может оставаться на окне не более 1 месяца с момента монтажа. Монтаж окон. Правила. Для оформления заказа на изготовление окон очень важно правильно определить размеры оконного блока. Если размеры блока окажутся слишком большими, то при монтаже не удастся правильно выполнить откосы, установив подоконник и отливы. При слишком маленьких размерах оконного блока по сравнению с габаритами проемов в стене увеличивается нагрузка на элементы крепления. Возникают трудности с качественной герметизацией стыка между стеной и окном, что создаст проблемы при эксплуатации окна. Изготовление окон бывает выгодно заказать зимой. Производители в этот период дают скидки с цены. Хранить купленные заранее окна до монтажа необходимо в сухом месте, исключив воздействие на них солнечных лучей. Зимой пластиковые окна не рекомендуется устанавливать при температуре наружного воздуха ниже -5 градусов Цельсия. Хотя по стандартам производителей окон допускается их монтаж при температуре воздуха до -10. При более низкой температуре пластик становится хрупким, увеличивается риск возникновения трещин и сколов в деталях окна. Монтажная пена, даже зимняя, при отрицательных температурах может не иметь хорошего сцепления со стеной. В новом доме поверхность стены в проеме часто бывает покрыта тонкой невидимой глазу корочкой льда. При низких температурах твердение пены происходит очень медленно. Монтаж окон лучше отложить на теплое время года. Крепление окна к стене. Оконный блок устанавливают в проеме окна на дистанционные бруски-прокладки и выравнивают по горизонтали и вертикали по уровню. В стене оконный блок прикрепляют 2 способами: стальными анкерами и рамными дюбелями. Один конец анкера, пластины из оцинкованной стали, закрепляется на оконном блоке, а другой конец прикручивают к стене. На окне анкер крепится так, как рекомендует производитель окон. С помощью стальных анкеров можно крепить любые типы окон к стене из любого материала и разной конструкции – однослойный, многослойный. Крепление окна к стене рамным дюбелем не столь универсально. Для крепления окна рамным дюбелем в оконном проеме сверлится отверстие. Сквозь это отверстие в профиле сверлится отверстие и в стене. Получившийся канал вставляют в стальной рамный дюбель и закручивают винт дюбеля. Конец дюбеля в стене разжимается и фиксирует конструкцию к стене. Такой способ крепления вынуждает вмешиваться в конструкцию окна. Чрезмерное закручивание дюбеля приводит к деформации оконного профиля, ограничивает перемещение конструкции при изменении температуры. Необходимо соблюдать рекомендации производителя окон по креплению их к стене с помощью дюбелей. Самое важное при монтаже окна – это обеспечить качественное уплотнение стыка между стеной и окном. Обязательно проконтролируйте работу монтажной бригады по заполнению стыка полиуретановой пеной. Под воздействием ультрафиолета солнечных лучей монтажная пена со временем разрушается, поэтому снаружи примыкание окна и стены защищают от атмосферных воздействий специальной лентой или жидким герметиком для наружных работ. Уплотнение между окном и стеной защищает стык от проникновения дождя, ветра и ультрафиолета. Изнутри помещения пространство между оконной коробкой и стеной заклеивают паронепроницаемой лентой. Герметизация позволяет исключить проникновение пара и его конденсацию в стык стены и окна. Расположение окна в стене. Расположение окна и двери в толще наружной стены должно обеспечивать минимальные потери тепла через стену в откосах под периметру окна, в обход окна. Окно в однослойной стене без утеплителя. В однослойной стене окно или наружную дверь рекомендуется располагать по толщине стены, ближе к ее середине. В этом положении теплопотери в откосах в месте примыкания будут минимальными. Расположение окна в двухслойной стене. В двухслойной стене отделкой фасада сайдингом
или штукатуркой по утеплителю. Мокрый фасад. Оконный блок устанавливают заподлицо с наружной поверхностью кладки стены. Слой утеплителя на фасаде двухслойной стены должен перекрывать стык между окном и стеной и накладываться на оконный профиль на 2-3 см. Расположение окна в трехслойной стене. В трехслойной стене с облицовкой утепленного фасада кирпичом окна устанавливают в слое утеплителя ближе к кладке несущей части стены. Зазор между кладкой облицовки и оконным блоком заполняют упругой лентой. Уплотнение между окном и облицовкой защищает стык от проникновения дождя, ветра и ультрафиолета.